Показываю, как играть стук группы кино, сложный вариант с боем галоп. Подпишись, чтобы не пропустить новые ролики. Галоп играется очень просто, самое главное делать акцент на основные доли. Раз, бьем по всем струнам, на и бьем по басовым струнам. Раз, и, два, и, три, и, четыре, и. И это ускоряем, получается... Последовательность аккордов в куплете. ЕМ 4 такта, АМ 2 такта, ЕМ еще 2 такта, и все это 2 раза играется. Последовательность аккордов в припеве. G 1 такт играется, АМ 1 такт, ЕМ 2 такта и так 3 раза. А в конце АМ 1 такт, Д 1 такт и ЕМ 2 такта. Соединяемся словами. Но странный стук зовет дорогу